Дети сотрудников полиции, дети погибших при исполнении служебного долга, сотрудников органов внутренних дел отметили праздник – День защиты детей. Свои двери для проведения столь масштабного мероприятия открыл ОМОН номер один, базирующийся в Каспийске. Для детей была организована своего рода экскурсия. Каждый смог подержать в руках настоящее оружие, которое использует отряд милиции особого назначения при выполнении особых спецопераций.

Далее детейшек порадовало выступление артистов детского театра «Сюрприз-шоу». Но самым грандиозным было для детей сотрудников полиции показательное выступление отряда милиции особого назначения. Дети увидели, на что способны сотрудники ОМОНа в случае необходимости. Сотрудники ОМОН-1 после своего выступления усадили в бронетранспортеры и вертолеты детишек и прокатили их. Дети были в восторге, ведь увидеть такую технику по телевизору и лично находиться в ней – это нечто невероятное. Завершился праздник детства на базе ОМОН-1 вкусным обедом, то бишь полевая кухня, фрукты, мороженое, сладкие напитки. Айша Камалова, Умар Алиев, телекомпания ТБС Каспийск.